И еще вопрос. Вы как узнали про наш прибор-то? Ну, в интернете. А, в интернете, да? Ага. Ну ладно, все, спасибо. Нет, ну, если я не только про интернет, но у меня просто здесь приятница, и им привозили и продавали. Несколько, я не знаю, кто привозил. И они покупали по вот той цене, которая озвучена в интернете. 2950, по-моему, да? Да, 2950, да. Да, вот, они покупали этот прибор. Несколько человек купили. Она дышит, и как бы ей понравилось, и, в общем, она перестала храпеть, скажем так. Ага. Вот. То есть ей помогло от храпа, да? Ну да, да, ей помогло, она стала легче дышать, и вот спит хорошо, и вот в этом плане. Ага. Ладно, все, спасибо за информацию. Мы так собираем, от чего помогает, люди как бы обращаются, спрашивают, а можно нам от такого-то, от такого-то. Ну да, вот то, что она стала, говорит, я стала лучше дышать. И вот я как бы, она у меня приезжает ко мне в гости часто, и я говорю, да, ты очень хорошо стала спать, спокойно. Ага. А раньше у нее бессонница была, да? Да, а раньше она очень сильно храпела, и как бы вот в этом плане были проблемы. Понятно, все, спасибо за информацию. Ну, сегодня отправим, вам вышлем смс-очкой номер, отчет квитанции. Хорошо, спасибо. Ага, до свидания, всего хорошего, удачи вам.